Guys, kalalabas lang namin sa train. Ayan, kasama ko si Mama. Nasa Lipetsk kami, Lipetsk City. Ayan, ang ganda dito. Ayan. Sabi niya, hotel siguro yan. Pero maganda. Sorry guys, wala akong suklay kasi kagigising lang. Umaga pa lang dito pero ang ganda ng weather. Ganda, diba? Ayan, ipakita ko sa inyo. Ang laki ng train, no? Oo. Mama nagkakape pa, hindi pa ng breakfast. Ako tapos na, kumain ako ng biscuit tsaka coffee din. Diba? Ayan, parang hotel siya. Подписчики, Guys, привет. Hello. Nasa Liski kami ngayon. Ayan, o. Pero saglit lang. Kasi na-late ang train. Mga 5 minutes lang. Papasok ulit kami sa train. Bilis, no? Liski, o. Yung conductor namin, oh. Nakasalamin. Yung kita. Guys, nasa Tuapse na kami karating lang. Маша, давай пойдем. Маша, welcome. Нет, с опозданием пришли. Ayan na train namin. Bye-bye. Thank you. Ang tagal na. 2 days. Tapos 2 gabi pa yung namin. Biyahe. Ayan, sinikita talagang mga pamangkin ko. Namili sila ng tubig. Si Mama nauna na naman, no? Ang ganda dito, guys, oh. Tuapse. Никит, Алям. В смысле не найдешь? Недавние. Ganda, no? Driver namin, guys. Hinanap namin kanina. Ayan, sakay na kami. Na.
Guys, tingnan nyo. Ayan, dito kami titira. Parang hotel siya. Ayan, wait. Ayan, ito si R. Я не смотрел, что толкан. Нормально. Ayan, shower. Ito, shampoo. Shower gel. Ayan. May sabon. Ayan. Tapos, ayan, may sofa bed. Ayan. Kama. TV. Ito si Nikita. Ito yung view sa may bintano. Там даже птичка есть. Ayan, ganda ng view. Как нам понравилось. Постельное белье для кресла кровати, шкаф. Все, спасибо. Подожди. Tapos may second floor pa. Oh. А еще подскажите, пожалуйста. Dito kami matutulog. Кондиционер. Я уже все мне Просто я Дмитрию не показал. знаю. Мне Дмитрий все показал, если что, я... То есть он включен уже на ту температуру, которая нам Если нужна. что, ту температуру мне все показали. Как регулировать, что регулировать, все он мне рассказал. Я все знаю. Если что, ко мне уже. Все. Так, а вот это Здесь полотенце на полочке. а пластиковый ключик вот этот вот. А вот он наверху, да? Guys, tignan niyo, ang ganda oh. Ng view. May swimming pool pa. Ayan ang house namin. Nasa third floor kami. Ayan. Ising kita. Hindi niya alam ang gagawin. Hinantay namin siya na si mama. Nandun pa siya sa taas. Yan ang hagdan guys. Tapos swimming pool. Yan ang pamangkin ko. Mama wala pa na sa taas pa. Maliligo kami mayaya. May dala kami na swimsuit. Tsaka towel. Saan kayo si mama? Ay, may maliit na playground dito sa taas. Ayan, house namin. Hanap kami ng makainan. Погорелый Александр Александрович. Лечение позвоночника. Ну ладно. Тут можешь мне руку дать, потому что это очень круто. Guys, tingnan niya. Ganda oh. Ganda ng beach. Прям с закатом, мам, ты молодец. Daming tao naliligo. Oh. Идите, ищите. Maliligo din kami. Ang ganda oh, guys. Hanap kami na ano. Kape. Wala pa kami ligo. Dito na kami. Nagutom kasi. Diba? Dalawang araw kami sa train. May souvenir. Может, пойдем пока посвечу там? Пойдем. Или они будут? А вон, теперь она есть. Guys, ganda oh. Вам будет со второй One tornado. Kulay blue. Guys, nasa cafe kami. Ayan, kumakain. Malapit sa beach. Ayan, horse ni mama. Sige, ito kumakain.
Гонконговский Круто, друзья, стартапер Централь Бич, guys, so. В зале есть первый музыкальный подарок. Концерт ваших заявок начинается. Попасок на камень. Подарок звучит от Ольги из Нижнего Новгорода. Для хороших, зажигательных, любимых соседей по номеру. Вот такая композиция для вас от Ольги из Нижнего Новгорода. Sarap maligo. Соседи по номеру. Вот прекрасно. Это уже искусство. Да? Всех приглашаем на площадку. Ну как? Скидочка. Вот так. Ну вот это у нас. Для меня это... Пожалуйста, друзья. Ну давай помогу. Guys, galing kami sa, sa beach. Ayan, ngayon makti kami. Pat kami yan. Ito yan ang binili ni Nikito. Sweets para sa tea. Tapos, meron pa yung national food nila. Ito ititikman namin yan. Ayan. Может быть, чайники там вот холодные ты налей для всех. Дело в том, что сама по себе чуть-чуть. Guys, tikman ko Churchill. Мама, ж пробуй. У тебя будет идентичное мнение. Не, ну, вот это вроде бы неплохо, более-менее. Но вот это вот Чурчхелло. Миндаль. Sarap ah. Мне нравится. Маш, ты вдруг и не съешь веревку? Вон она. Она по всей А ты вот Чурчхелле. такую же съела? Да. Вкусно? Да. А еще, Маш, она по всей этой. Ano siya? Sarap. Guys, try ko yung kiwi. Tingnan nyo. Parang Улыбка. Вот. malaki ng pancake. Parang hindi kiwi. Kaputo ni kiwi. Не киви? Дай мне попробовать. На сухофрукт похоже. Дай попробовать. Не в годовании человек. Алене вообще офигеть. Бабушка? Не, а мне-то. Давай. Чуть-чуть не, а подержи просто. Не чуть-чуть буквально. Я тоже. Так, а теперь Синикита. Синикита пробовать эту чай. Киви. Киви. А что за сухофрукт? Какой это, короче, я сейчас не пойму. Реально сухофрукт. Да. Не киви, А точно. ты, мам? Так кипишь. Гайс. No киви. Угу. А я no киви. Нет, вы забываете, что это мармелад. Мармелад его очень долго выпекают. Конечно, он будет похож на сухофрукт. Ну, он даже приближенно на киви не похож. Он похож на сухофрукт. Да. Что вообще? Давайте другие пробуем.